Итак, я 27 седьмой день играю в игру Warframe. У меня уже открыта Луна. Будем проходить миссию захват. Красивая бежит. Пропускаем. Конечно, тут все, блин, собака со мной, со мной. Все в лабиринтах, все запутано. Ну что, копнешь или Нет. Ой, ой, все падает. Непривычно, стильно, если так сказать. Немного. Могу немножко париться по тому, как куда идти. Думаю, по низу идти или поверху. Тут надо еще знать, куда лезть. Где эти проходы? О, о! Что, блин, думал упаду. А, здесь закрыто. Это не здесь надо заходить. Так, Бобик, не рычи, мне и так страшно, и ты еще тут трыкаешь. Надо внизу, вот тут где-то заходить. Насколько я помню. Кого вот где? А, здесь не зайдешь. Надо бежать, бежать, бежать вот сюда вот. захват. А, я его не пройду. Я зря сюда бегу, наверное. Если это захват, это точки захвата, то понятное дело, что я их не захвачу. Ну. Риск дело благородное, правильно. Будем рисковать. Раз уже прошли, то будем пробовать. Никто А это что? Погрожино. Я думал, мне помогать пришло, я тут собака Я заметил на Луне почему-то людей мало. С чего бы это интересно. Ого, ты чё, дурак или что? Ни хрена себе там. Ого, сволочка какая. Тихо, тихо, тихо. Вот так. Вот так. Скотина. А, мне его вот этого и надо захватить было. Это раз, что мне надо. Потом цифролон я хочу генерировать. Так, все, да? Бобик, ты там живой? Погнали на выход. А я боялся. Это не то. То удержание. Захват точек вот этих одному очень тяжело пройти. А это... А тут Боба, мы с тобой сейчас еще и побегаем. Я ж не думаю, что тут все такие сильные, а. А да кто же это такой появляется? Иду, Боба, иду. Ага, вот. Вот это вот тошечка нам надо взять. Мы будем зарабатывать очки на синдикат. Говорят, это в дальнейшем принесет немного денег. А именно платину. А я платину люблю. Так, а куда бежать? Ну, на время, блин. Как на зло, когда берешь вот эту штуку, враги куда-то пропадают. Побегаем. А, вот О, хорошо. Тут немного подгонцелили, подкромсали. Что тут еще у него? вообще немного есть. Отлично. Ну вот это вот синдикаторские даются очки время. 91 отчет получен. Все, надо идти на выход. Надоело мне рубаться. Попробую тут еще и дорогу найти. В принципе, они а рубаться тоже неинтересно. Смысл игры теряется. Блин, попробую еще дороже тут найти. Сюда, да? В принципе, это задание, ну, я еще, конечно, не дошел. Но... Мне кажется, это не такое уж и тяжелое. Ну, и ничего ценного не дали. Я вчера сыграл с парнем, так... Давали классные штуки здесь. Моды редкие. Спяток я заработал. Можно будет попробовать их продать за платину. Тут, я так понимаю, платина надо, чтобы покупать ячейки. Потому что фреймы ты можешь их создать много, а вот сюда их вставлять, ячеек не хватает. Они стоят 20 платин вроде. А так как донатиться я не собираюсь что буду пытаться зарабатывать бабки здесь эти платины так сказать не вкладывая денег нашел уже близко точка выхода наша да все ну вот задание выполнено дали мне быстрые руки и длинные ноги все. С этой миссией покончили. Пока. До новых встреч.